Ситуация постоянно напряженная, постоянно идут обстрелы. Обстрелы разного характера. Днем обстрелы более тяжелыми, СПГ, иногда минометы. Под вечер со стрелкового оружия, тепловизоры, спостерегаем продвижение. Небольшие группы ДРГ, задача их нам неизвестна, но, скорее всего разведать местность и прощупать наши позиции, наши возможности. Беспилотники нашу местность разведывают постоянно, особенно это где-то с 10 часов вечера, где-то часов до 4 утра, это ночью, постоянно пролеты. Пролеты очень высоко, потому что видно только светящиеся огоньки. Высота такая, что со стрелкового оружия мы их не достанем. Плюс э, иногда пролетают квадрокоптеры. Квадрокоптеры слышно, потому что по характеру полета видно, что слышно, что это э, именно квадрокоптеры было обнаружено в 4. Утро, безпілотник ворожецький, який проходив над нами, наблюдав наші позиції. І в районі 6 ранку приблизно був вистріл в нашу сторону із фагота і попало в наш КАМАЗ. Пошкоджене скло, фари, борта і колеса. Остатки с выстрела ПТРК «Фагот», который вчера прилетел утром в нашу машину.